Всем привет! С вами Светлана Грамм и наш увлекательный курс флористического скетчинга. Итак, дорогие друзья, что мы с вами пройдем на флористическом скетчинге и вообще возникает вопрос, для чего он нужен, особенно флористам, да? Как правило, вы в основном создаете реальные букеты, композиции, оформления из живых инструментов, то бишь цветы, да, дерево, мхи приспосабливаете металл и все что угодно. В основном вы работаете руками с реальными инструментами. Возникает вопрос, зачем нам учиться рисовать? На самом деле это очень важно. Почему? Мыслей в голове крутится огромное множество. Да, мы можем записать их на бумаге, но лучше всего, когда свою мысль вы зарисуете карандашом, ручкой, акварелью, чем угодно. И поверьте, когда мы это делаем на бумаге, мы воплощаем в жизнь свои новые проекты. Но для того, чтобы сделать это понятно и выйти на определенный профессиональный уровень, так как это может быть дополнительным заработком в вашем бизнесе, вы будете получать от этого 100% удовольствия, потому что творчество и искусство, оно, как правило, приносит удовольствие. Именно для того, чтобы вы имели высокий уровень понимания именно флористического скетчинга и могли владеть его навыками, мы с вами пройдем и геометрические формы, в понятном и доступном вам варианте. Научимся рисовать вазы, бокалы, бутылки, ящики и так далее. Все, что вы используете в, своих, в своей деятельности флористической. Мы научимся рисовать цветы разных форм и разной сложности. Мы будем собирать их в букеты и в композиции. Мы пройдем с вами драпировки, то есть это ткани, которые вы также часто используете. Мы научимся рисовать арки, столы и стулья. Мы обязательно займемся с вами перспективой и поверьте, это не так страшно, как всем кажется на первый взгляд. Поэтому мы объединим с вами все те вещи и элементы, которые необходимы вам в ваших дальнейших проектах. И, конечно же, обязательно будут приятные сюрпризы в виде бесплатных мастер-классов, на которых я тоже вам расскажу. Как вы можете раскрыть себя как творческая личность и применить это в своем бизнесе? Жду вас, дорогие друзья, в нашей академии на мастер-классе от Светланы Грамм под названием Флористический скетч.